Максимально сырные шарики за 5 минут. Натираем сыр и смешиваем его с яичным белком. В другую миску добавляем желток и целое яйцо. После всыпаем муку и тщательно перемешиваем до однородности. Солим по вкусу. Подробный рецепт в телеграм-канале «Кухня мира». Формируем из сыра маленькие шарики, каждый обволакиваем в смеси из яйца и муки, затем в панировочных сухарях. Обжариваем шарики в масле до золотистой корочки и готово, а больше подобных рецептов в описании.